Теперь моя стрела должна ударить первой. А, не дала себя в обиду лань. Ну, мой черед ее сразить. Нет, Гив, не ты, а я, клянусь, сажу в нее стрелу. Посмотрим, туз, кому достанется добыча. Исчезла! Нет ее! Куда ж ушла? Там дальше пропасть. Не могла уйти. Ну! Гляди, Катус! Гляди! Что там в кустах? Гляди, там, впереди! Скажи, моя прелестная луна, как в роще оказалась ты одна? Скажу. Я землю бросила родную. Отец меня прогнал. Я горюю. Я за тебя готов сразиться с ним. Пусть сотни львов сильнее отец. Я на колени его поставлю пред тобой. Оленем скорее назову отца. Не львом. Он мирный человек. Ну хорошо. Твой дом я пощажу. Забудь о нем. Иди ко мне. Тебе? А почему? Пленен луною, сперва подъехал я, а ты за мной. Она моя добыча. Не отдам. Остановитесь! Я слышал все. Меня хоть постыдитесь. Рустам, реши наш спор. Ведь на охоту тебя отправил с нами шах. Так прояви заботу о справедливом, мирном дележе добычи и подскажи, каков закон, каков обычай. Бессилен здесь закон. Она прекрасна. Делить ее между вами труд напрасный, мне не по силам он. Ну что же, другую речь тогда и поведу. Ей голову отсечь. Отсечь и все. Ни мне и ни тебе. Я не позволю вам. В ее судьбе не властны вы. Чтоб не было обиды. Похоже, так, Рустам, ты сам имеешь виды на эту лань. Ты груб. И глуп. 100 лет уж не охочусь я за этой дичью. Нет! Владыке отвезите вы звезду и повинуйтесь царскому суду. Здесь нужен суд не слишком строгий. Судачи возвратились вы с дороги. Красавица, свой род мне назови. Опери, созданная для любви. Скажу, что мать к вельможам род возводит. И из царей отец мой происходит. Ну, так зачем тебе губить в лесу свой знатный род и юность и красу? Вот двое витязей к тебе пылают страстью. Так избери того, с кем ты желаешь счастья. Скажу тебе, что с первого же взгляда я избрала тебя. Других не надо. Я порешу, как подобает, властелину. Тебя на женскую отправлю половину. Тебе, чтоб ты скорее забыл о ней, я подарю 3 табуна коней. Тебе, чтобы тоску развеяло быстрее, я 1000 дам полных кошелей. Беречься надо нам. Лишь персик зацветет,
Царица дочери сына мужу принесет. Так что? Сын вырастет и правду все узнает. Быть может, мстить за мать царевич пожелает. Ты голову хотел отсечь ей. Да, ты прав. Быть может, зло напрасное предвижу. Еще он не рожден, а я уж ненавижу. О, горе, царь! Любимая супруга умирает! Спеши к ней, царь! Она зовет! Она желает, чтоб сына ты увидел в первый раз, пока она жива! О, горе, час! Не обещай любить его, как ты любил меня. Мне клятву дай хранить его, как ты хранил меня. Гнев и месть на всех врагов его, кто б ни были, обрушу. Рустам тому свидетель. Я клятву не нарушу. Свидетель клятве я. Но твой царица сын себя сам защитит. Видать, он исполин твой сявуш. Он подрастет немного и станет льва сильней, свирепей носорога. Тавуса сын богатырем рожден. Я не хочу, чтобы был свирепым. Лев, тигр, барс лишь взор мой отвращают. В лесу другой зверь, царственный, могучий обитает. Копытом льва сражает, так силен. Но зла он никому не причиняет. Тот зверь — олень. И я желаю, чтобы с оленем сын мой схож. Но этот выбор нехорош. Хочу, чтобы воином был сын. Сейчас не спорь с ней, властелин. Я умираю, государь. Прошу тебя. Последний дар. Не надо савана. Хочу, чтобы укрывало меня опять. То покрывало, ты помнишь, в пятнах, как газель. Она уж далеко отсель ушла. Идем. Ты все же не один. Частица от нее осталась. Сын. Взгляни же на него. Красоты, что я любил. Печальней часа, чем тот, в который я зачал тебя. Не знаю. Его я больше видеть не желаю. Мать, а он смеется. Сначала всех времен ведется. Тот, кто родился, тот ликует. Над смертью жизнь торжествует. Thank you.
Трудна судьба его вначале. Он лишь рожден, уже в опале. Мне жалко мальчика. Невинное создание. Я шаха попрошу, чтоб мне на воспитание младенца отдал он. Хоть шах суров, но все же он отец. Пройдут года, придет конец печали шаха, и вражда уйдет сама, как с гор вода. А? Мне своего тельвенка поручи. Его воспитывать я буду и учить. Пусть будет так. Возненавидел я даже тень его. Отныне не будет. Наводить уныние, ни плач, ни крик его на нас. К себе возьми его подальше с наших глаз. Но все же помни, он сын мой. Мне за него ответишь головой. О чем лепечешь, сын газели? Тебе просторно в колыбели. Сейчас весь мир вместился в ней. А вырасти, тебе тесней корыться этого, сын мой, покажется весь шар земной. Пусть привыкает ездить на коне. Лила, принесла? Да, вот она, возьми. На свете ядовитей нет змеи. Один укус, и даже слон могучий мгновение будет бездыханный. Лучше помощницы найти нельзя твоим затеям. Доверилась одной змее и двум доверю змеям. Не обижайся, Лейла, я шучу. Поможешь мне во всем, тебя золочу. Будь верной слову, судоба, смотри же. Ну что стоишь вдали, к ней подойди поближе, приноровись хватать. Или ты боишься? Я? Бояться надо ей, ведь я сама змея, открой. Видишь, сколько слуг идут, чтобы проверить все вокруг. Сейчас придет сам шах. Идет, идет. Ну помни, судоба, к великой цели, кто, не отклоняя взора, идет и вдруг отступит, не избежит позора. Уже 15 лет вдовей царь. Дела свои совсем забросил, государь. Приходит каждый день сюда к гробнице. Не то грустить, не то молиться. Идет мой повелитель. Красив, хоть и не молод. Наложниц то. И всех томит их голод. По милости царя, по ласке и любви. Как выпустишь змею, тихонько прочь беги. Коль шах вам охладел, то взял бы вас и продал. Или раздал друзьям. А лучше замуж отдал. Наложница царя с почетом всяко возьмет. Что ж, слуг не отсылает, гробницы не идет. Да, лучше б замуж отдал, все стомы как в огне. Любовь ко мне приходит, но только лишь во сне. Кто ж снится? Шах? С тобой кто делит ложе? Не шах, другой. На много лет моложе, но на царя похож. Я б за него пошла, пусть он не царь, бедняк последний. Отдала б мечты все, а престоле и величие так мило мне неясное обличие. Как? Роскошь царскую сменить на плов прокиший. Престол высок, любовь престола выше. Тише! Сейчас погрузится в мечты, начнет беседу соперница и мертвая. Но последую ее, приду на трон. Все разузнать сумела, как раньше было с ней, и применю все к делу. Обдумала ты все? Сомнений не тревожит? Нет. Стать живой женой мне мертвая поможет.
Шах! Шах, поберегись, мой Шах! Змея, змея! Чуть руку отодвинь, по пальцам нет, попаду нет, я. Нет, тебя она укусит, пусть лучше пропаду я, дави. Ну, встань. Ты кто? Как ты попала, Перри, в запретный этот сад? Открыты были двери. Ведома вещим сном сюда вошла. Сон вел тебя, чтоб ты меня спасла? Да, сон. Но Шах спасла не я, она. Чудес не видала, поверь мне, в жизни. Постой со сном. Тебя как будто я уж видел где-то. Кто ты? Кто? Наложница твоя. Со мной еще ты не был. Я недавно в гарем твой куплена. Нет равны тебе по красоте среди моих наложниц. Но я к вам остыл ко всем уже давным-давно. Я верен только ей. Ну, поднимись с колен и сон твой расскажи. Своим рассказом в плен ты, может быть, возьмешь меня. Известно, что царей заставить верить в сны легко. Рассказывай скорее. Итак, меня спасла она, не ты. Хоть вижу я тут предо мной одна лишь ты, да вот еще змея. Смеешься и не веришь мне? За что же, государь? Коль в чем-то провинилась я, так прогони ударь или казни. Зачем же смех? Рассказывай твой сон. В ночи пришла она ко мне, потом зашла на трон и молвила. Ну-ну. В сад запретный пойдешь, и Шах от смерти грозящей спасешь. Царица смогу ли пуглива слаба? Все сможешь. Отныне в тебе, судоба, я жить буду снова. Отныне вдвоем с тобою жить будем мы в теле одном. Так значит, теперь я смогу, так сказать, рукою одной сразу двух обнимать. Прекрасны уста, омерзительно ложь. Что слышу из этих я уст? Ты пойдешь на плаху. За что же? Сосон этот вещи. Скажи, но бойся. Но бойся сказать слово лжи. Пришла в чем царица к тебе? Что на теле носила она? Будто шкура газели на ней. Знаешь, в пятнах таких покрывала. Ты слышала, верно, рассказов немало об этом. С кем схожа царица? На юную лань похожа она. И нежнее свирели звучал ее голос. Печально глядели огромные черные очи в слезах. Тревожилась, видно, за жизнь твою, Шах. Нет, нет, это хитрость. А я взрослый муж. Меня не обманешь. Уж. Да, уж безобидный. Совсем не змея. Была смерть моя близка так. Моя еще ближе. Собой ты так беззаветно рискнула. И в бой, спасая меня от смертельного яда, вступила с той гадиной лютой. Награда какая достойна тебя, о луна. Но Шах мой, спасла ведь не я, а она. Мертва уж давно. Нет, жива. Здесь во мне она поселилась, я чувствую это. Сгорает от страсти, вновь вспыхнувшей, снова желает женой твоей стать. Но она ведь в тебе. Как быть, подскажи. Что сказать судобе наложнице скромной? Решай это сам. И ты стань женой. Если хочешь, отдам тебя за вельможу любого. За сына, как он подрастет. Царство дам половину в награду за жизнь. Не шучу, говорю я всерьез. Повинуюсь царю. Но Шах мой. О, Шах,
Ведь с первого же взгляда я избрала тебя. Других не надо. Ее слова точь в точь, как будто в самом деле опять она жива в таком прекрасном теле. Нет, больше я не вдов. Есть у меня жена. Наверное, есть мой шах. Так хочет и она. Ох, как ты хороша. Умна. Дерзка, отважна. Наверное, ты лжешь про сон, но это уж не важно. Наложницей не будешь ты, служанка низкой страсти. Женой мне будешь, судоба. С тобой пойду я к счастью. Живет или нет в тебе и та, правдив ли вещий сон, одну тебя. Или вместе с ней я возведу на трон. Впервые родного отца я увижу. Я счастлив. Я трудностей много предвижу. Еще не пришел, ведь опали конец. Разгневаться может твой грозный отец за то, что без зова к нему ты пришел. Столь радостный день. Со словами любви Рустам к нам явился поздравить. Зови, зови же скорей. Пусть войдет к нам могучий великий воитель, мой друг самый лучший. Зови! Но пришел к нам Рустам не один. Хоть сотни, хоть с тысячи. Кто там? Твой сын. Мой сын? Сявуш. Как посмел он явиться, нарушив запрет мой? Что скажет царица? Так в гневе прекрасен ты, мой господин. Таким будь всегда. Непокорен твой сын. Тебя оскорбил он, нарушив запрет? Ответ здесь возможен один, только нет. Рожу тебе сына, что даже тогда, когда станет царем, тебе он, владыка, всегда и во всем покорным, послушным и преданным будет. Позволь дать совет, шах. Рустам не забудет обиду такую. Он царство, опора, любимец народа. Другую не скоро поддержку такую тебе отыскать. Не надо отказом его оскорблять. Учти, Сявуша как сына он любит. Пусть его Рустам где хочет голубит. Но только не здесь, пусть подальше от нас. Жена, помолчи. Шах, взгляни же хоть раз на сына. Рустам успокоится тоже. И с миром вернуться назад. Мне построже. Ослушников надо бы двух наказать. Но ради счастливого часа позвать. Живи сотни лет, о владыка вселенной. Прощения прошу у тебя я смиренно. Простить и забыть дар возвышенных душ. Взгляни же, мой шах. Вот твой сын, Сявуш. Он наяву. Сон мой сладкий и милый. О, горе! За мужеством я поспешила. Пусть помнят в веках о тебе, царь великий. Ты разумом светил, пусть полнится криком земля о тебе. Встань, поток восхвалений сдержи в его беге. Не мучай колени. Встань. И молчи вот так, стой и молчи. Ко мне приходил он так часто в ночи, в тех снах непридуманных. Будь осторожна. Здесь гибель твоя притаилась, возможно. И счастье, коль шах поскорее прогонит юнца. Нет, нет. Вся душа моя стонет при мысли об этом.
мой шах. Размышление твое отклонить я желаю от мщения. Ведь злом нашу жизнь с тобой начинаем, и злом ее кончим, примета такая. Как туча в грозу, так ты в гневе прекрасен, но в милости кроткой, как солнце, ты ясен. Позволь Сиевуша остаться здесь, с нами, на долгие годы. Вновь станешь отцом, заменю ему мать. Рустам, чему ты учил его, можешь сказать? Учил его аркану и стреле, учил стоять в строю, сидеть в седле. В собрании преподал ему науку, учил его перам, мечу и луку. Как различать путь правый и неправый, как разрешать дела родной державы. Уча его, я не жалел труда у шах, пока не получил плода. Могучий лев изображен на знамени Рустама. У туса слон, у гива волк, парс храбрый у Бахрама. А ты на знамени своем каким изображением расскажешь миру о себе? Скажу, отец, о Ленин. Шах недоволен. Витязь мой, легки на ногу лани, и герб твой могут так понять. Бегу я с поля брани, и так бегу, что не догнать. Ты путай лань с оленем. Дай руку. Жми. Сильней. Еще. Как видишь, на колени умеет ставить и олень. Далёк он на ногу. И надо герб мой так читать. Как не беги, смогу догнать, продырявлю рогом. Отец к нему в придачу полцарства мне сулил. Какая неудача. Имела бы я все. Любовь и трон, и власть. Ты глаз с него не сводишь. Тебя погубит страсть. Будь осторожна. Умираю от любви. О, судьба. Как зло над тобой посмеялась судьба. О, судьба, судьба, как зло над тобой посмеялась судьба. И над собой сама смеяться можешь тоже. Горят здрасти к сыну, с отцом ты делишь ложь. Надеждой ты живешь, сам царь тебе поможет. Войну объявит он, и голову там сложит. Или упадет с коня, или хворь его возьмет. Сама не знаю как, но как-нибудь умрет. А может быть и так, змея его укусит. Нет, не воюет царь не потому, что трусит. О, Сиевуш мой милый, ты сам тому виной, что шах забыл о битвах, не тешится войной. Люблю. Уж сколько лет мое мучение длится. И надо же когда-нибудь на что-нибудь решиться. Когда-нибудь. Когда? Сегодня я решусь. Когда я Сиевуш не нужен мне ковуз. И я... Ну, тише, дети. Что шумно так играете? Мать думай, занята, вы матери мешаете. Эй, Лейла! Лейла, где ты там? Зови мне Лейлу, дочь. Где ты там? Здесь. Возьми дитя. Ну что там, шах? Он, как обычно, весь в беседы с сыном погружен. О чем? Иди сюда поближе. Толку не хочу. Как строить города? Какие города? Чертят пока что на песке, потом из камня возведут. А ты одна в тоске, все сыном царь забыл тебя. Еще твердят,
Женить задумал сына царь. На ком? Не знаю я. Убить! Убить тебя за это мало. Обязана ты знать. Ведь царь задумал у меня сокровища отнять. Хотят отнять ведь то, что мне всего дороже. И это невдомек твоей поганой рожи. Другая будет им владеть. Нет, ни за что. Иди. Найди царевича. Ко мне в покое приведи. И приготовь нам ложе. Прощайся с головой. Пусть даже так. Все слышит дочь. Он будет только мой. Другой его я не отдам. Ну что стоишь, любви моей губительница? Ну иди, не стой, зови! Иду. Царевич, царевич, поди сюда. Есть дело. И что еще мне передать велела? Свободно приходи ко мне отныне. Я жду тебя на женской половине. Так что прикажешь передать в ответ? Ей передай одно лишь слово. Нет. Противно мне предательство такое. Нельзя входить мне в женские покои. Что ведьма это от тебя хотела? Да так, пустяк, не стоящее дело. Смотрите же, какой воздвигнем град. О. Да, приглашению он был совсем не рад. Противно мне предательство такое. Нельзя входить мне в женские покои. Вот так тебе ответил? Так. Подай мне покрывало. Он будет здесь во что бы то ни стало. Мать, прошу, пришли его в приют наш мирный, к прелестным идолам твоей кумирни. Мы воздадим ему такой почет, что древо поклонения расцветет. Он похвалы услышит и приветы. Мы разбросаем в честь его монеты. Ну что же, хороши твои слова. В тебе любовь двух матерей жива. Побудь со мной. Тебя люблю. Пришлешь к нам сына твоего? Пришлю. Ты создан так, что, глядя на тебя, все люди тянутся к тебе, любя. Сестер найдешь за пологом запретным. Не судобу, а мать с лицом приветным. Пойди, затворниц посети приют. Побудь, пока хваленья воздадут. Отец, к ученым, к мудрецам направь мой путь. У них я научусь чему-нибудь. А что найду на женской половине? Нужна ли наука женская мужчине? Пойди на дочерей моих взгляни. Быть может, счастье обретут они. И помни, с судобой держи себя, как с матерью родной. Amir Khawar, Amir Asmar, Amir
Какая щечка вкусная. Царица, погладь ты, как персик. Ну, доченька, уже ты сравнивать умеешь. Он твой братец и в месяц персика рожден. Так поцелуй его, царица, тоже. Мне целовать его при всех не гоже. Уж лучше буду целовать тебя. Любя, как матери целуют, видишь? Был лишь он такого счастья ребенком. Он завидует тебе, бедняжка. Тебе уж, доченька, пора ко сну. И ей даже вам пора уж спать. Тебе понятно, каждая из них надеется, что ты ее жених. Едва лишь взглянет на тебя любая, сойдет с ума любви твоей желая. И все они из царских дочерей. Какую хочешь ты назвать своей? Назвал бы я, и тотчас же начнет травить ее, и сосвету живет. Тебя женить желает царь. С охотой о том я на себя взяла забот. Не средь вельмож, а в царственном роду. Сказала, я жену тебе найду. Чтоб сына принесла с таким же ликом. Чтоб был таким, как Тиевуш великим. А царь? Согласен я с твоим советом. Мое величие и надежда в этом. Идем же, сын мой. Мы с тобой вдвоем, таясь от всех, поговорим о всем. Вот тайный мой покой уединенный. Он будто создан лишь для двух влюбленных. Но я, когда хочу от мира устраниться, хожу сюда одна. Здесь очень сладко спится. Приляг, мой сын. И отдохни, дремни. А хочешь, вот вино. Возьми, хлебни. Ты от него не станешь пьяным, оно бодрит. Ну, пей же. Так пряно. Теперь ложись. И жди меня. Вернусь я скоро. Жди. Ну, я хоть и не трус, а страшно мне. Ни жен, ни дев, но тем она опасней. Коснется ли рукой, лишь взглядом, а я уж как в раю. Нет, рядом с садом. Какое странное вино, как будто бы оно с дурманом, что кровь так горячит. Не стану больше пить. Отца обманом не оскорблю. Нет, нет. Напрасно старается она. Но как она прекрасна. Чуть больше амбры и чуть-чуть меньше мускуса. Ему не устоять, не выдержит он искуса. Нет, нет, любить жену отца не стану. Себя унижу сам таким обманом. Противные сандалии стучат. Войду к нему, как Перри, в райский сад.
не слышно. Но если буду холоден, вскипит ее душа, утратившая стыд. Она тайком ловушку мне расставит. Властителя поверить ей заставит. Мучель будет, если госпожу я мягкими словами ублажу. Лежи, лежи. Госпожа. Мой сын. Ты в детстве стал без матери один. Тебя к груди не прижимал никто. Как я тебе сейчас верну все то, чего лишен был в детстве? Целует мать, любимое дитя. Я дочь свою так целовала при тебе и всю, не только руки, щеки, лоб. Люблю я целовать моих детей, ты мое дитя дивной красоты. Но... Если хочешь знать, то дети сами целуют мать. Вот грудь моя. Приниже к ней устами, как дети делают. Госпожа, не надо. Стоим сейчас с тобой в преддверии. Что хочешь ты? Чтоб новая заря могла увидеть нового царя. Если бы ты вступил в союз со мною, ко мне пришел бы с легкой душой, мы клятвой скрепили в договор. Ты не стыдись, не потупляй свой взор, когда уйдет из мира царь великий, ты памятью мне будешь о владыке. Перед тобой я сию уж стою, тебе и плоть, и душу отдаю. Что мне сказать тебе, столь несравненный? Тебе подобных нет во всей вселенной. Тебя сравнить возможно лишь с луной. Ты только шаху можешь быть женой. 7 лет тебя люблю этой любовью, что на моем лице пылает кровью. Прошу, хотя бы день от младости твоей, хотя бы час от сладости твоей. Хочу отобрать у шаха дар бесценный, хочу вручить тебе венец вселенной. Но если страсть мою не утолишь, но если боль мою не исцелишь, не допущу тебя к державной власти и превращу твой светлый день в ненасти. Молчи, царица. Да не будет так. Чтоб сердце погрузил я в ложь и мрак. Чтоб я кого-то обманул и предал. Чтоб низость и дорогу я изведал. Отныне кончено все между нами. Ты... Разве муж? Да ты бревно с глазами. Бесчувственный чурбан поганый, низкий. Как я могла желать, чтоб стал мне близким ты? Шап. Сердце пред тобой светло раскрыл я. А ты задумал зло. Уйди. Прощай. О нет, не уходи. Не уходи! Ушел к себе, но утром, верно, будет он у царя. И ярость в нем разбудит. Погибла я. Не спи, царь, свет в окне. Спеши к царю, предупреди навет.
Звал я вас на воинский совет. С границ Турана к нам явился раб. Донес. Войну готовит Афрасиаб. Собрал войска, грозится, от Ирана оставлю только тлен. Ведь без обмана донос. Туранцев надо упредить. Кто первым бьет, тот может победить. Опасность велика. Шах! Что там за крики? Мой шах! Война уж началась. О, шах! Шах великий! Встань, что с тобой? И почему, рыдая, идешь ко мне сюда, полуногая? Твой сын пришел ко мне к исходу дня. В своих объятиях крепко жал меня. Сказал, пылает плоть моя и разум. Уже любовь мою убьешь отказом, от царь, гляди, одежду он сорвал с моей груди. Не верю я. Такое себя в уши и в мысли не придет. Его я знаю душу. Приснилось все тебе. Молчи, невежда, приснилось мне. Вот край его одежды его оторвала, когда он прочь бежал. Он прочь бежал? Хм. Да кто кого держал и кто одежды рвал? Не ты ли сама? Замолчи, Рустам. Не то сойду с ума. Где сын? Отец, тебе не стану лгать я. Я не держал ее в своих объятиях. А чьи же руки тискали и мяли? Чьи руки грубой лаской оскорбляли меня, твои? Ты лжешь. Ты лжешь. Ты лжешь. Не пахнут руки, стан его и грудь. Ничем. Мне сына не в чем упрекнуть. О, судоба. Поднять бы острый меч, на мелкие куски тебя рассечь. Меня? За что? Что пахну я шафраном? Так пахнул же он, струя фонтана, он смыл все запахи. Слуга моя все видела, он срама не тая, ногой шагнул фонтан, смывая грех. А что, не так? Ну говори при всех. Что грех был ложь. А вот с фонтаном верно. Смывал себя и объятий скверну. Так все ж объятья были. Что предприму теперь я, кричам обоих. Нет во мне доверия. Не торопясь мы к истине придем. Не прочен ум, охваченный огнем. Служанку допроси. В кустах таясь, она с ним толковала. Это я, Рустам и Гиф, все видели. Она откроет то, о чем молчат жена и сын. Ну что ж, не повредит попытка. Я истину узнаю даже пыткой. Не предавай. Что шепчешь ей? Молчи! И за тебя возьмутся палачи. Сказала ей, что правду не скрывала. Мы сами сдернем с правды покрывало. Царевич у царицы был? О всем нам расскажи. О, шах, я крепким сном спала. Поверь, я ничего не знаю. Стара, слаба, я сразу засыпаю. Лишь только солнышко зайдет. Такое бывает в старости. Но ты в покоях царицы вечером была? Да, шах, была. Потом ушла. Я сплю в кустах, на свежем воздухе, там, у фонтана. Не напускай здесь старое тумана! Что видела и слышала? Мой сон так крепок, шах, что если даже слон наступит на меня, я не проснусь. Да ведь она морочит нас, кавус! Спишь крепко ты, но видела, как сын полез в фонтан. Так как же так? Один бог знает как. Быть может, в полусне. В полусне. Проснешься ты вполне сейчас.
тебя разбудит плеть. Взять! Сначала бить плетьми, потом пытать огнем. Кричит, вопит, а правды нет ни слова. Для правды боль неверная основа. Да, пытка путь ко лжи. Что не прикажут те, кто пытает, люди то и скажут. Хулу и похвалу, чтоб жизнь спасти. Тебя прошу, царь, пытку прекрати, служанку жаль. А может, испугался, что выдаст? А? Ты бы лучше сам признался. Ушах, палач не рассчитал, убил. Служанки нет? Она слаба была, от 25-й плети умерла. Ни слова не сказал? Нет. До огня и дело не дошло. Ушах, меня услышь. Служанки нет, она убита. Ну-ну. В воде фонтана, правда, смыта. Но что вода сокрыла, то опять огнем открыто может быть. Пытать? Кого? Его? Ее? Обоих вместе? Нет, не о пытке речь. И не о мести, а об истине. В народе говорят, кто прав, пройдет 100 раз подряд сквозь огненную гору. Пусть один всего лишь раз пройдет сквозь пламя сын. Коли опалит его, его вина. А выйдет цел, пойдет в огонь жена. Так в древности цари все поступали, желая истину узнать и узнавать. Что скажешь, сын? Не опускай взгляда. Теперь я презираю муки ада. Гора огня, и гору я пройду. А не пройду, к позору я приду. Он не пойдет в огонь. Вместо него пойду сквозь пламя я. Так верю я в его святую чистоту. Нет, усомнился. Иначе бы в огонь ты не стремился. Любя его, ты жертвуешь собой, но... Все равно заплатит головой он, если ты сгоришь. Я в том клянусь. А не сгоришь, то я не удивлюсь. Ведь ты, Рустам, ни в чем не виноват, а те, что невиновны, не горят. Проверим на тебе. Благодарю, Рустам, отец мой истинный. В огонь пойду я сам. Тяжко мне, Рустам. С охотой отменил бы я испытание. И всех ты насмешил бы. Как? Против женщины Рустам поднимет меч? Не голову. Хотя б язык отсечь. Мой сын, пусть сохранит тебя Йоздан, коль ты невинен, молит весь Иран о том же. За тебя меня осудит свет, но пред лицом страны назад пути уж нет. Зажгите пламя! Ha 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 ha
Ты чист душой, мой сын, вражде конец. Ты благороден, юный мой храбрец. Не стану я скрывать свои смущения. За свой поступок я прошу прощения. Свидетели, народ весь, вся страна. Эй, палачи, иди сюда. Вина твоя для нас ясна и без огня. Ты обманула всех, а больше всех меня. Бесстыжая! Ты зло ко мне таила. Меня травой щедро напоила. Палач, повесь ее. Ей так пристало. На улице висеть без покрывала. О, царь, прости ради сына грех безмерный. Быть может, вновь на путь наставишь верный. Я ее не будет слишком строг. Простите, рад, коль есть на то предлог. Раз просишь ты, прощение ей дарю. Великий шах! Война! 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 Владыка наш! В опасности страна! Пришел Афросиап! Он жаждет боя! 100 000 воинов привел он за собою! Что ж, на войну ответим мы войной. Встань, не до тебя. Еще с тобой поговорим. Пришел Афросиап сейчас. Но чем он превосходит нас? С горящей местью выйду я к нему, и тень врага я превращу во тьму. Великий шах, пойдешь на поле брани. А что же делать воинам в Иране? С Афросиабом ты сражался 2, и с головой своей прощался 2. Теперь отправь ты витязя на рать, достойного сражаться и карать. Кого? Не вижу в этом я собрании, способного пойти на поле брани. Разбить врага, что угрожает нам. А я пойду, как судно по волнам. Боюсь, корабль окажется на дне. Поступит он умнее войска, доверив мне. Нет, мне. На злобного врага пойти в поход, во прах повергнуть вражьих воевод, мне кажется... Владыка, я достоин. Как? Ты мой сын? Да ты ж не любишь воин. Олень на знамени твоем, не лев. На стадо лев напал. Олень мой осьмелев вступает в бой со львом и побеждает. Ведь не себя, он род свой защищает. Гляди, еще войска доверит он юнцу. Мы все придем тогда к бесславному концу. Ты цел и невредим прошел сквозь пламя. Твое непобедимым будет знамя. Да будет так. Руководи войной. Ты будь ему защитой и броней. Засну, когда ты будешь недреманным. Заснешь, я буду в страхе постоянном. Твой Савуш, моя душа и око. Все сделаю, чтоб он взлетел высоко.
встретить Афратиаба. В тылу остался враг страшнее. Баба. Любовь и ненависть смешала вместе. Как вспомню я о ней, так сердце не на месте. Я убежден, чума бы ее взяла, еще нам причинит немало зла. Царям и беднякам для всех война беда. Но так уже ведется, сын, всегда и всюду. Всех больше достается бед простому люду. Вот он, противник наш. Силен. Сражайся сотни раз, но перед боем всегда сильнее сердце бьется вдвое. Я потому велю бить в барабаны, чтоб с мерным стуком в лад сердца бойцов Ирана спокойнее бились. Выиграть сражение нам ярость помогает. Но умение важнее востократ. И разума расчет быстрее и надежнее к победе нас ведет. Благодарю, Рустам, еще раз за науку. Враг тяжкую твою узнавал в сражениях руку. Хочу теперь, чтоб он мою узнал. Иранцы, слушайте меня! И нас, и вас! Из глины и огня, из ветра и воды создал Творец Единый. Но нас любил Господь из лучшей глины, и потому пришли владеть мы вами. Мы будем господа, вы будете рабами. Твердят, что нет у ваших женщин краше, прекраснее земель, все будет наше. Эй ты, хохочешь, смельчак, постой! Пощекочу тебя моей стрелой, чтоб смех твой громче стал! Ах, попал! Стоять, стоять! Заставлю их спуститься! Нам выгоднее здесь с врагом сразиться! Такого не было еще позора. Да, этот Витязь хуже мора. Один заставил он все войско лечь. Чего ж мы ждем? Попи там щенний меч! За мной! Пора! Let's go.
странно. Друг на друга мы похожи. Хоть ты красив, твоя отвратна рожа. Как смеешь сравнять себя со мной? Ты чистой крови, сын. А ты лишь на убой, скотина, предназначен. Твоих слов смысл слишком мрачен. Я человек. А, смердящий, вот кто-то есть. Здесь человек один лишь настоящий, я человек. А ты червяк. Один из нас умрет. Да будет так. Гуман убит! Войска бегут! Попробуем остановить их тут! И снова бой начать! Назад! Назад! Пора и мне вступить в сражение. Ну, Ракш! Что здесь тебя найду. Во время битвы был я как в чаду. Окончилась она. И полон сожалений пришел сюда ты преклонить колени пред теми, кто уж никогда не встанет. Я тоже был таким. Ходил на поле брани жалеть о тех, что жизни круговерть закончили. Какую жатву смерть здесь пышную сняла. Я ей косить помог. Вина здесь не твоя. Не будь уж слишком строг к себе, мой сын. Ты не искал войны. Она к тебе пришла. Здесь нет твоей вины. Вот он. Как будто бы я здесь лежу. Как схожи мы. Он проложил межу вражды между нами. Ну скажи, зачем? Он был живым, а мертвым стал. Зачем? Зачем сменил он радость бытия на тление? Его убил не я. Себя убил он сам в тот самый миг, когда взял в руки меч. Чего же он достиг? Как схожи мы. Он так же молод и мечтал, наверное, о том же, что и я. Желал того же он. Ведь молодость роднит желание. Источник их поит. Одно и то же. Жар в крови. Что жаждет молодость? Любви. Любви, а не войны и смерти. Созидать, творить, дружить, рождать, рожать, не разрушать. А если разрушать, то лишь неправду, зло, несправедливость. Мой сын, тебе не повезло. Ты выбрал не того, над кем бы надлежало скорбеть. И жаль его немало. Свое он утверждал над всеми превосходство и презирал людей. Нет между вами сходства. Похож лицом, но оскорбление века. Он зверем был под маской человека. О них жалей. Как много наших пало. Могли бы жить да жить, а их не стало.
уважали наших и не наших. Я войну лишь раз узнав, возненавидел. Ну, не первый ты. Так было и со мной. А сколько раз потом спешил я в бой, борясь с неправдою, сражаясь со злом. Пока война не стала ремеслом, отец мой, для тебя, не так ли? Нет. Нет, я меч держу в руке лишь потому, что свет еще коварства полон. Зла. А сам нигде и никогда ни на кого Рустам не поднимал меча. Победу празднуют, как миг ее прекрасен. Победа хороша, но лик ее ужасен. И даже с мертвым с ним продолжу я сражение. Войну он восхвалял, а я к ней отвращение вселю в сердца людей. Под солнцем и луной я буду делать все, чтоб никогда войной не шли Иран с Тураном друг на друга. Ты говори как с братом, не как с шахом. Всю правду расскажи. Что с войском? Стало прахом. Где сын мой? Где Хуман? Сражен. Кем? Сиявушем. Ахрима. Сын мой. Мой сын. Верните сына. Верните сына. Такая весть сразит и исполина. Заснул как будто бы. Венец отдам, раз ты убит. Отбросим прочь заботу, мой сын. Помчимся на охоту. Thank you.
Душа моя трепещет. Хочу я знать, что значит сон мой вещий. Пойдешь на Сиавуша силой бранной, от крови станет мир парчой погрянной, и сам ты смерть найдешь на ратном поле. У нас не станет шаха на престоле. А может быть, подкуплен ты, Мабет, что нам сулишь так много тяжких бед? Ты, может быть, Кавусу служишь, а не мне? Не знал я поражений на войне. Уж слишком предсказания зловещи. А может быть, мой сон совсем не вещий, а просто сон? Быть может, шах мой так. И все, что я сказал тебе, пустяк. Ты сам решай. Но звезд всех начертания мои поддерживают предсказания. Нам очень просто голову тебе отсечь. Так выбирай. Вот золото. Вот меч. И растолкуй. Чего вдруг мне олень приснился? А? Ни лев, ни барс. Ну, пень трухлявый, говори. Изображен на стяге могучий зверь, исполненный отваги. Тот зверь-олень. А стяг чей? Сиявуша. Возьми. Все сделай, брат, по моему приказу. Забыв об отдыхе, в путь отправляйся сразу. Дарами Сиявуша ты обрадуй. Да будет каждый дар ему сладой. Дари ему рабов, рабынь, дирхема и парчу. Скажи, войны с тобою не хочу. Довольно унижений. Восторг пришел я от твоих даров. И, может быть, ответ не будет мой суров. Теперь, посол, есть время для веселья. Ответ получишь ты в конце недели. Как целовал он пред тобою прах, надменный тур. Но с кровью на устах. Зачем Афросиап о мире шлет нам весть? Дарами забросал и расточает лесть. Война лишь началась. Туран совсем не слаб. Упорный, смелый воин Афросиап. Коварен и хитер. Подарки шлет недаром. Нас хочет уцепить за тем одним ударом покончить с нами. Ядовита лесть. От яда этого у нас лекарство есть. Пусть нам пришлет 100 родичей бесценных. 100 знатных. Как заложников, как пленных. Я буду счастлив, если мой отец позволит положить войне конец. Что ж, Сиявуш, ты прав. Твою мастер. Без этого не мыслим договор. Что же он сказал? Не утаи. Все передай мне слово в слово. Сказал, чтоб соблюсти наш договор открытый.
стокровных родичей ко мне пришли ты. Пришли их как заложников. И в этом поруку я найду твоим обетом. И все? Колодец бед исчерпан уж до дна? Что он еще сказал? Захваченные города Ирану возвратишь ты навсегда. Исполним все. Пока Рустам в союзе с ним, царевич Сиявуш непобедим. Вот если б эту пару разлучить, мы их сумели бы поодиночке бить или обмануть. Нужна нам их разлука. И станет Сиявуш, как тетива без лука. Рассорить можно их? Боюсь, не выйдет дело. Царевич и Рустам, одна душа и тело, един их ум, одни желания. Напрасны будут все старания. Ничто вам не грозит, я в том клянусь. Коль мира не захочет шах Кавус, вас без вреда отправлю по домам. Свидетель слову моему, Рустам. Царя уговорить кого пошлем? Кто может смело говорить с царем? Сын мой. Назначь меня своим послом. Пиши. Пощады просит царь Афрасиаб. Свой трон тебе приносит, словно раб. Сто родичей он мне в залог оставил. К тебе Рустама с просьбой я отправил. Прости врага за тем, что ты велик. Свидетельство добра твой светлый лик. Что ж ты, Рустам? Ну, сын мой, предположим, незрел и юн. Его понять мы можем. Но ты-то, человек, видавший свет, не мог ли разве добрый дать совет? С дороги враг сбивает вас хитро, суля вернуть нам наше же добро. Те города, что он у нас забрал. Вот мой ответ. Ответ узнаешь позже. Постой, не уходи. Побудь еще на ложе со мной. Не для любви. Ведь, говорят, жена не только для объятий вам дана. Да, твердит народ, жену послушай муж и все наоборот верши. Но я в нечьем месте не хочу казаться. Как смею я с тобой умом равняться? Ведь суть вещей твой проникает взор. И верно сам увидел ты, как вор украл Рустам величие и славу, которыми века гремел бы ты по праву.
Как так украл? А так? Рустам на полпути оставил месть, хоть мог врага с костями съесть. Ах, как близка была победа, но он наелся до обеда. Теперь что делать? Как мне быть? Двух неразлучных разлучить? Не будет рядом с ним Рустама, не будет Сиевуш упрямо стремиться к миру. А Фрусиап сейчас, как видно, очень слаб, и Сиевуш с ним справится один. Нет, нет, неопытен мой сын. О, как его ты ненавидишь! Если всеми мной и царством ты рискуешь лишь за тем, чтобы позором поражения его покрыть. Какое мнение, супруг мой, у тебя о любящей жене? Уж лучше бы сгорела я в огне. Довольно болтовни. Тебя насквозь я вижу. Ну что ж, зачем скрывать? Его я ненавижу. Прекрасен Сиевуш. Но я ведь не любовь, а ненависть к нему питаю. Вновь не смей напоминать о том, что было. Я слушаюсь, мой шах. Уже я все забыла. Все, повелитель, все. Все, кроме одного. Все, кроме славы и величия твоего. Тебя молю, не прекращай войну. Равна полу победы с кисшему вину. Враг просит мира, ты найди предлог в нем отказать. А если бы ты мог подстроить, чтобы враг войну продолжил сам, обманутый народ вознес бы к небесам молитву за тебя и ринулся бы в бой захватчиком. Тогда боец любой и силой, и мужеством уже Рустаму равен. Рустам аж прочь гони. Он слишком своим равен. А Сиевуша одного не оставляй. Ему в подмогу полководца дай, из тех, что опытны, умны и неспесивы. Соедини с ним Туса или Гива. О, Судоба, как я тебя люблю. Не лишь за красоту, за ум лукавый и острый. Кольшах меня забудет, разлюбит без вины моей. Ох, плохо ему будет. А ненависть к царевичу откинь. Я не шучу. Все будет так, как я хочу. Эй, Фарида, иди ко мне. Эй, Фарида. Ты погляди, как хороша во сне. Эй, Фарида. Проснись. Царица... Царица я? Во сне. Спать не годится, служаночка. Ведь может рассердиться та... Настоящая царица. Спеши. Давно зовет жена. Жена. О. Эй, Фарида! Беги, малютка. Сердится она. Фарида! Фарида! Ну, где ты пропадаешь там? Иди сюда. Прости, царица, сон меня сморил. Ты выглядишь несонной. Засветил кто этот блеск, столь радостный в твоих глазах, а, Фарида? Может быть, сам шах? Он разбудил меня, но кроме взгляда злого, привета не было другого. Что он тебе сказал? Меня толкнул и на твой зов погнал. Не верю ей. Не лжет, хитрит девчонка. Дай зеркало. В девчонке это есть угроза. Удар таится для меня. Нет. Нет в ней того огня, что есть во мне. Я лучше. Ей со мной тягаться в уме и красоте нельзя. Мне нечего бояться. Дитя, чернила принеси, калам и шелк.
Но из девчонки будет толк. Тобою Фарида и Лейлу заменила, как преданно бедняжка мне служила. И я хочу, чтоб ты не изменила мне в трудный час. Я верной до могилы тебе, царица, буду. До могилы? Чьей? Моей или твоей? Кто, госпожа, скорее придет в сию обитель, знает только Бог. Какой, однако, взрослый слог для малых лет твоих. Умна и далеко пойдешь. А будешь верно мне служить, тебе среди вельмож найду я мужа. Может быть, и выше. Так лучше выше. Да. Летит над самой крышей воробушек, а ласточка стремится ввысь, в небеса. Так кем ты хочешь быть? Царица. Ведь я шучу, и знаю, шутишь ты. Мои послания к Тусу ты уже носила? Тайком же отнеси это. Уже светает, спеши, посланец верный не бежит, летает. Туз должен до утра прочесть. Я поняла, лечу. Все будет так, как я хочу. Сам шах к войне расположен. Стой крепко за войну, доволен будет он. И ты возвысишься. Себе сам помоги. Мое послание не храни, сожги. Так слушай же меня, Рустам. Наказ такой я сиевушу дам. Пиши, писец. Заложников все 100, свяжи цепями. 2 ночи и 3 дня держи их в яме. Затем ко мне пришли. Хочу от плеч их головы презренные отсечь. Афросиаба смело ты преследуй. Вплоть до его дворца иди с победой. О, государь. Твои слова плод недозрелый. Не омрачай ты сердце. Зла не делай. Не требуй этого от Сиавуша. Чтоб согрешил он, договор нарушив. Теперь, Рустам, послушай речь мою. Тебя в поступках сына узнаю. Ему внушил ты мир нужнее чести. Из сердца сына вырвал корень мести. Покоя жаждешь ты и тишины, а не величия трона и страны. Назначи я другого полководца. Войска возглавит Туз. А сын вернется. Ты Сиавуша хочешь отстранить? Хочу я милую, хочу могу казнить. А ты отныне нам не будешь другом. Мы не прибегнем впредь к твоим услугам. К себе в Забул, прочь уезжай, Рустам. Я повинуюсь вечным небесам. Когда Рустам труслив, а Туз отважен, то я на этом свете маловажен. Ты хочешь милуешь, а хочешь ты казнишь. Это верно, шах мой, говоришь. Но если ты казнить захочешь Сиавуша, подумай и не раз. Как смеешь ты? Да смею, государь. Ты мне уже нанес один удар. Из-за тебя погиб мой сын Сухраб. Ты помнишь, на тебя поднялся Афросиаб? Сражаясь за тебя, Сухраба я убил. Сам сына своего я насмерть поразил. Но я Сухраба знал всего лишь день один. Всего лишь день, хотя он был мой сын. А Сиавуш всю жизнь мне сын родной. Да, он мой сын. Что значит твой? Он мой. Нет. Сиавуш тебе обязан лишь рождением, а мне как человек. Он есть мое творение. Понятие добра и зла не ты в него вложил, а я. Я честь и мужество в нем утвердил. Мой сын! Того, кто посягнет на жизнь Сиавуша, того не пощажу. Кто б ни был он, меня ты понял, шах? Я твой слуга.
но помни о моих словах. Еще пиши. Вернись назад, сынок. Отдай дружину Тусу. Сражаться не дано такому трусу. Ишах велел от войска сына отстранить. Сюда вернется сын. Ишах решит, как быть. Как сына наказать, что делать с ним? Казнить. Как хорошо, когда не меч, а мяч решает, кто сильней. С заложниками обошелся ты как друг. Ты хорошо украсил им невольно их досуг. Я счастлив сам, что здесь Иран с Тураном уж не друг друга бьют, а по мечу чавганам. Да. Но если бы вот так всегда решались споры, то, может быть, войн не стало скоро. Как было бы хорошо. Да. Ответ прислал уже отец. Понес его конь с перепугу. И, может быть, унес он радостную весть, что кончена война. Коня! Скорей! Догнать его! Тебя озолочу, коль вести добрые я в нем прочту. Вернись назад, сынок. Отдай дружину Тусу. Сражаться не дано такому трусу. Послание от Рустама. Мой сын, вновь повернулась к тебе спиной судьба. Опять вмешалось дело судоба. Тебе грозит беда, быть может, даже казнь. Спеши ко мне, мой сын, тебе дорога известна хорошо, а я уж никому, я даже Богу, не дам тебе вред причинить. Войной я за тебя на всех пойду. Одной бедой и грозной бедою больше стало. Междуусобицы отчизне не хватало. Из-за меня, чтобы поднялся брат на брата, родился, видно, я в какой-то день проклятый. Нельзя, чтобы отец мой Рустам столкнулись в битве. Жизнь свою отдам, но этого не допущу. Так преклонись перед троном и сделай все, как шах велит. Заложников казнить. Я пальцем их не трону. Всех с миром отпустить.
Царевича не оскорблю непослушанием и отпущу заложников. Твоим старанием ты близишь к его гибель. Но мы можем поступить с тобой умно. Приказ царевича исполнить до конца, но так, чтобы носителю венца, чтоб шаху угодить. Это невозможно. Можно? Но действовать нам надо осторожно, чтоб Сиевуш не догадался ни о чем. Заложников отпустим, но пошлем за ними вслед бойцов, не ведающих страха. Они в степной тиши исполнят волю шаха. Позор! Для блага действуя державы, бывают и цари неправы. Я с них беру пример. Пойми, грозит междоусобица стране. Обычай и закон поправ, забыв про честь, про святость договора, в глухой степи, таясь, как воры, резню хотят устроить нам. Как быть, скажи? Пусть говорят мечи, когда молчат законы. Стыд и срам! Что вы затеяли? Молчишь, Бахрам? Молчишь, Занга? Мой юный вождь, твои укоры — благодатный дождь, что умывает мою душу. Твоих приказов больше не нарушу и отпущу заложников всех с Богом. Так не уйдут, а только лишь залогом. И требуют залога подороже. Еще условия ставят рожи. Они не доверяют вам. Я тоже. И потому себя я сам заложникам в заложники отдам. Вождь отдал сам себя в заложники, а лагерь так безмятежен. Почему? На стяге твоем олень, зверь благородный. Ни шакала, ни лиса. Здесь нет обмана. Приказал я скрыть от войска правду. Вам уйти иначе не дадут. Другого нет пути. Ты с тысячи бойцов заложником во след чуть погодя пойдешь. Хотя б малейший вред туранцы Сиевушу причинят, мне головой ответишь за него. Понятно ли? Я твой раб, покорный раб, Занга. Теперь же слушай еще внимательней. Как только Сиевуша заложники отпустят, тотчас надо тайком от Сиевуша стать во главе отряда из 500 бойцов. А дальше что, Занга? Помчи вслед за туранцами. И пусть мечи твоих бойцов закончат дело. Ни один заложник уцелеть не должен. А гнев царевича? Тебе пусть больше страха внушает гнев и ярость шаха. Ему угодно так. Все для спасения царевича я делаю. Так разъясни бойцам. Ну вот уже граница Турана. Я свободен? Вечно длиться твой добровольный плен не может, Сиевуш. Я верен слову. Свойство благородных душ? Свободен будешь ты, но не сейчас. Сначала докажи, не обманул ты нас. Ведь ты нам обещал, что с нами ты один отправишься в дорогу. Ты слово властелин? Как низко ты хитришь. Но право же ты мог получше выдумать какой-нибудь предлог, чтобы захватить меня. Какого черта ради и что я должен доказать? Ни спереди, ни сзади здесь кроме нас нет никого. Я окружен врагами. Один, 100 вас, но я расправлюсь с вами. Не с места все! Стоять! Стоять, ни звука, всем замереть! Скажи, не слышишь ли ты стука копыт? Бряцание мечей там, за холмами. Ни 100, ни 200, тысячи идет за нами, кто ж обманул? Я сын царя Ирана.
За мной, наверное, послана охрана. Зачем она тебе? Ты тысячи сильней. Занга убить послал. Вот это уж верней. Неужели на свете правда дышит еле-еле, а низость торжествует всюду и везде? И зло никак нельзя держать в узде. Кто прав, я или ты? Устроим испытание, и все узнаем мы. Скачи к вершине, посмотри вдали, что делается. Там царевич скачет. Один? Один. 100 за мной. Мы по следам горячим помчимся за туранцами. В обход за этими холмами, чтобы царевич не увидел нас. Гляди, как он поник. Головой почти что до седла. Свой свет и лик упорно прячет он от нас. Все очень странно. Быть может, ранен он? Скажи-ка мне, путан, какого цвета был Софьян на сапогах царевича? Коричневый. Открой лицо! Кто ты? Скрывать напрасно! Ты не царевич! Я гонец царевича! Меня убьете вы, так и ему конец! Ведь он заложником остался за меня! Он отдал мне свой шлем, свой плащ, коня. Зачем? Испытывал он вас. Но счастлив будет он, что честь не уронив, вы соблюли закон и договор, что не спеша за ним одним, а не за нами шли. О нет, мы поспешим. Честь и закон уже слова не те. Спасение царевича лишь в нашей быстроте. Все за мной! Не вижу я меж ними нашего посланца. Убит. Не может быть. У них мечи обнажены. Стоять насмерть, мы примем бой. Не нужен бой. Пусть только надо мной, над головой моей, казнящий ваш булат пусть будет занесен. Я смерти буду рад, когда посмеете напасть и тронете хоть одного туранца. Вот напасть. Ты был уж далеко отсюда. И снова здесь. Это ж чудо. Здесь чуда нет. Здесь есть подмена. Давно царевич вырвался из плена. Гляди, вот он несется к нам. Вы любите меня. Любовью вашей взыскан. На горные вершины поднят я. Но никогда так низко не падал я в болото смрадной подлости. О, Сиявуш, лишь из любви к тебе. Корзина сладких груш насквозь прогнивших. Вот твоя любовь. Отвратно, как яблоко червивое она. Сейчас же все обратно вернитесь в лагерь. Мы тебя и родину спасти хотели. Нельзя путями низкими идти к высокой цели. Есть превосходство у вас, у молодых, над мудрой старостью. Брезгливость благородства не рассуждает отвергающее злое дело. Как рано благородство ваше облысело. Морщинами покрылось, сединой. Вы тело молоды, но старики душой. Меня и родину вы любите. Но и змее ползучей любви известно чувство. Нет, возвышеннее лучше, когда нас делает любовь. Тогда она достойна любовью называться. Когда же кровь и воины любовь рождает наша. Она есть злотворение. Любовь несовместима с преступлением. Я говорю о подлинной, не подлинной любви. Мы слушаем тебя, царевич. Говори. Вы любите меня. Не верю вам. Измена за вами прячется. Я не уйду из плена, пока не буду убежден, туранцы спасены. И я отчизну уберег, неправедной войны не допустив. Кто всей душой со мной? Сейчас же уйдет отсюда прочь! Не слушайте царевича! Царя есть повеление! Его исполнить мы должны без промедления! Свободен, Сьявуш! За мною в бой!
Свою судьбу связали мы с твоей судьбой. Я стар, ты молод, но подобно мне, как вижу я, войны не любишь. Ненавижу, но меч за родину всегда поднять готов. Я тоже так. Но милостью богов дано тебе оружие меча сильней. Как факел в воду брошенный погас, твоих бойцов жестокий пыл, когда средь нас тебя они увидели. Как было бы хорошо, чтоб старая вражда и раны Турана угасала, как факелы в воде. Чтобы начало ты миру долгому меж нами положил. Но как? Чтоб с нами ты остался навсегда. Чтоб жил в Туране ты. Заложником навечно меня ты хочешь сделать? Да. Конечно, устроила бы Афросиаба, это нет сомнения. Заслужишь ты хвалу грядущих поколений. Что есть война? Понесший всадника невзнузданный уздой безумный конь. Что есть война? Палящий зной, огонь, сжигающий садовника и сад. Что есть война? Поток, не знающий преград, несущий гибели пловца. Что есть война? Барс, убивающий ловца. Но ты, царевич, можешь стать, весь мир об этом будет знать. Уздою для коня, водою для огня, скалой гранитной для воды, петлей сети для барса. От беды спасешь народы наших стран и родину твою, и мой Туран. Прощай, Иран, прощай. Пройдут года мои вдали от гор твоих вершин, вдали от ласковых твоих долин, вдали от роз твоих печальных песен, от родины моих счастливых весен, где я узнал, что есть добро, и зло, и честь. Учился искренность ценить и ненавидеть лесть. От родины вдали, что буду я такое? Песчинка со скалы упавшая. Покоя и счастья не найду в стране чужой. Но для тебя, Иран, я жертвую собой. Не плачь. Не думай больше об Иране. Покинул ты страну твоих страданий. Любви Афросиаба не беги. Не слушай, что твердят о нем враги. Но разве можно в дружбу с недругом вступить? Прохладный ветер из огня добыть. Цену кровавую, бедняга, заплатил за верность долгу. Но он злу служил. А я добру. Но как Тулан, быть может, ту же цену я заплачу, как будто за измену. Оставлен буду обезглавленный в тиши степной. И только конь заплачет надо мной. Меж мельничными жерновами уложил меня мой сын. И мельницу пустил, и раздавил, растер в муку. Пеките лепешки из меня. Что ж вы стоите, туз? Почему не повел войска в Туран и не схватил царевича? Юздан, свидетель, я хотел... Великий шах, ему я не позволил сделать этот шаг. Афросиаб немедленно казнит заложника. Заложник кто? Твой сын? И пусть! О, шах, ты будешь признан шахом недостойным, поверь мне, коль в будущее люди понесут позорящую весть, что был твой сын казнен велением врага и не был отомщен. Я разорю Туран, казню Афросиаба. Если не получится, останешься смешон в глазах потомков, униженный и слабый, как шах и как отец. Ты оттолкнешь сердца. Отец. Наверное.
на свете несчастнее отца, чем я. Как не хватает мне, мой сын, твоих речей, воинственных и пылких. Блеск очей твоих навек, мой сын, погас. Когда ж? Когда ж настанет мщенье час? Убийце твоему проклятие! Он здесь! Кто? Сиявуш! Здесь? Во дворце? Да, час возмездия настал. Наш враг в руках у нас. Обманут собственным он благородством. Слепо поверил он Пирону, хотя это и нелепо. Он здесь. Идет сюда. Дай мне твой меч. Брат, не спеши. В той месте мало наслаждения, что длится лишь одно мгновение. Сначала пусть узнает он мучения, пусть молит о пощаде на коленях. Затейлива твоя жестокость, брат. Я прост. Вот голова, а вот булат. Идет. Приветствую тебя, великий шах. Война и мир в твоих руках. Разжечь войну невелико умение. Мир людям дать, здесь нужен гений. Так будь же им. Прославится в веках твой ум и честь, и благородство, шах. Мой сын, ты ожил или ты не умирал? Небес, владыка, вновь тебя ко мне послал. О чем ты говоришь? Передо мной Хуман. Какой Хуман? Нелепейший обман. Он Сиявуш, казни его на месте. Тогда казни меня с ним вместе. Мой сын, передо мной его глаза и голос. Мой сын, передо мной. Все тот же мягкий волос и твердая, как сталь, рука. Все тот же плеч, размах могучий. Но другая речь не о войне, а о мире. Ты не Хуман. Я Сиявуш. Великодушным будь и мудрым, шах. Пока царевич у тебя в руках, отец его войну начать не сможет. Начать или не начать теперь в твоей лишь воле. Как похожи вы оба. Вы как одно творение. Я в этом вижу волю провидения. Ушел Хуман. Но промыслом Творца я не лишен наследника престола и венца. Убей его. Уже он был убит однажды. Грех жизнь вновь отнимать, так скажет каждый. Мой сын, пока я жив, ты будешь здесь со мной. Затем тебе я весь отдам Туран, и царствуй в нем со славой. Ты будешь управлять моей державой. Благодарю, шах, но невозможно остаться мне с тобой. Отчизна ложно поступок мой поймет. Есть за Тураном край, степей свободных, диких. Мне позволение дай пройти туда. Нет, нет, не разрушай. Дворец мечты, который только что воздвиг я в мыслях. Рай найдешь ты здесь. Хоть будешь ты в цепях,
Я закую тебя. Что это значит, шах? Я закую тебя в такую цепь, что краше ты не найдешь в обеих странах наших. В ней драгоценно каждое звено. Приведи Фарангиз. Благодарю тебя, царевна, но, пожалуйста, суди мои стихи построже. Твоих слов жемчуг моего дороже. Нет, слишком драгоценен твой браслет. Бери, нужды не должен знать поэт. Когда поэта бедность угнетает, он меньше правду говорит и больше угождает. Я не таков. Об этом знает мир, боится даже шах твоих сатир. Хоть согнутый годами, но твой язык все прям, как в юности. Да, в этом я упрям. Царевна, царь тебя зовет. Я жду еще стихов. Построить хочешь новый град? Помочь я в этом буду рад. Я дам тебе старательных рабов. О, шах, я не терплю оков. Цепей пусть самых дорогих. Ни на себе, ни на других. Со мной 1000 бойцов, мне преданных всецело удальцов. Построит град их вольный труд. Пусть вольно в нем они живут. Ну что ж, не хочешь быть со мной? Иди. Уйди в твой край степной. Но прежде, сын мой, оглянись, перед тобою Фарангиз. Здесь царица, но не один. С ним голубица и голубенок. На нее глядит с любовью он. Народ твердит, что он в жене души не чает. Но он по родине скучает и мчится каждый раз границы. Душой тоскующей стремится побыть хоть миг вблизи Ирана. Уж близок он. А где моя охрана? Недалеко, в кустах. Свершилось. Вновь его я вижу. По-прежнему люблю и ненавижу. Яд и вино смешались в моем кубке. Ну что же, не дурна его голубка. Да только пресновато что-то. Была бы солонитым больше бы заботы. Вот если б, например, делила я с ним ложе. Как смеешь ты! Болтать то, что негоже для малых лет твоих. Вдыхай, сынок, отчизны моей ветер. Вдыхай всем телом. Лучшего на свете нет ветра. Розами Ширазу он напоен. Бывало там? Ни разу, хоть матерью иранкой рождена. Не простуди его. Совсем не холодна струя воздушная. Дуй, ветер, крепче. Проникай младенцу в кровь и в мозг. И напитай всем тем, что сам в себя впитал, когда над родиной моей ты пролетал. Я не пойму, что он колдует там над сыном над своим. Быть может, сам Рустам смешал свое с твоим дыхание. Ветер, вдохни его, мой сын, и будет путь твой светел. И станешь ты богатырем, и о твоих деяниях, как рустами, будут петь, рассказывать в сказаниях. Ты с ветром родины вдохнешь величие души, вдыхая его всем телом, сын.
Уже он кончил колдовать? Сейчас прочь унесется? Ну что узнала ты еще? Как там ему живется? Слыхала я, он там живет счастливее, чем тут. Степи построил новый град. Севушград зовут. Над башней реет синий стяг, с ним выглядит олень. Тут город полон разных благ. Там неизвестна лень. Там почитают мирный труд. Там дружба и любовь цветут. Там только молодежь живет. Град молодых народ зовет. Град Сиявушем. Просто рай. Еще что знаешь, не скрывай. Что в том раю счастливее всех сам Сиявуш. Среди у тех, что Фарангиз ему дает. Молчи. Он только на нее глядит. Молчи. Чего бы ему и не глядеть. Не будет им она владеть. Ни я, так и никто. Стой! Кто ты? Охотник, как и ты. Мы для одной охоты как будто прибыли сюда. На дичь одну и ту же. Вели оружие убрать, не то вам будет хуже. Умчалась дичь, но, вероятно, к тебе, красавица, вернется вновь. Занятно. С охотником сама дичь ищет встречи. Мне непонятна твоя речь, о чем толкуешь? Об измене, что дичь задумала. Ведь что ни день, сюда к границе мчит олень. Что? Что его влечет сюда с такой силой? Тоска по родине? Тоска по милой? Он прежнюю любовь забыть не может. Он здесь женой бывает. Мне до дрожи противно слушать болтовню твою, о рыцарь. Нудно. Нет, подожди. Жену обманывать нетрудно, и нет греха большого в том. С царем быть вероломным, вот это грех великий. Грех огромный. Тебя Каус направил к сыну для сговора преступного, чтоб в спину ударов Фарсиабу нанести. Туран предать. Не хватит ли плести всю эту чушь? Пришла сюда я для охоты. Не видишь, разве как одеты? Что-то на правду не похоже. Очень странно. Не увлекаются охотой женщины Ирана. Я не иранка. Я румыйка. Я Рума, дочь. Как солнце, волосы светлые, душа черна, как ночь. Так говорят о судабе. Жене Кавуса, а тебе молва? Царица я. А ты кто? Гарсивас, брат Афрасиаба. Я не раз слыхала о таком. Так вот, кто свой венец и трон наследный уступил. Среди овец, безропотней овцы, пожалуй, не найдешь. Тебе известен день, когда умрешь. По-моему, он близок. Не сердись. Твой трон не я ведь отняла, а он, олень. Я уступил свое не потому, что слаб. Уже в летах почтенных Афрасиапы я не молод и всегда в боях. Могу и голову сложить, кто будет в шах. Свое я уступил по здравому рассуждению. Да-да, почаще повторяй себе на утешение ты эту ложь. Давай простор словам, в конце концов в нее поверишь сам. Не хмурься, не сердись. Скажу я между нами, мы можем быть с тобой друзьями. Скажи своим, пусть все уйдут. С тобой наедине мы потолкуем тут. Ну что ж, с тобою побеседовать приятно. Я готов. Всех уведи подальше, вон до тех кустов. К тем кустам подальше наших уведи. Сама останься там. Девчонка хороша, но ты намного лучше, красавица. Нет, рыцарь мой могучий, ошибся ты. Осталась я не для любви. К тому же тебе не надо забывать, что у меня есть муж. Не шах, а брат сам шах, не стар и полон сил. О, Гарсивас,
ты всем хорош. Но мой Кавус мне мил намного больше. Я ему верна и телом, и душой. Неужели так? Есть слух иной. Неправду разве говорят, что шла однажды Судоба прямой дорогой в ад и рай, а мужа позабыла, для юной красоты открыла свое сердце? Но это был не ты. И ты не будешь им. Сильнее любовных уз нас может ненависть связать. Тебе хочу союз я предложить, чтоб довести до гроба того, кого мы ненавидим оба. Гляди-ка, вот стихи. Их старец мне прислал, поэт любимый мой. Не он их написал. Поэт страны иной создал их сотни лет назад. Но убежали тлена, и о живом живые говорят. Их вдохновенно мой старец перевел. Читать их? Непременно. Волшебник мой старик, не перевод, а диво. На свете много зла, и очень мало людей, кого бы это удивляло. Хоть мысль не нова, но, в общем, справедливо. Вот что о мысли написал поэт. Мысли говорящих слишком далека от слова, что слетает с языка. Он правду говорит о том, что правды нет. Пришла на смену правде осторожность, на смену верности благонадежность. Печальное рассуждение, но верно. Не приложу ума, что с миром стало. Благонадежных тьма, надежных мало. Я на себе узнал, как это скверно. Усердные затмили милосердных, приятели друзей сменили верных. Как мне понятны боли гнев поэта. Доверие теперь пустое слово, а недоверие — первооснова. Мы навек уничтожим это. Не будет того в ограде нашем. Кто помогает старикам и вдовам, коль слово «старость» стало бранным словом? У нас не будет так. Мы почву пашем для правды и добра. Я, не смыкая глаз, слежу за этим сам. К нам прибыл Гарсивас. Будь очень осторожен. Коварен дядя мой. Любой подвох возможен. Я для него ристалище устрою. Мы время проведем за мирную игрою. Мяч исчез. Скажу я, скрылся в тайниках небес. Игрок из игроков, твой муж. Давай теперь мы на ристалище пойдем. Поскачем перед воинством вдвоем, как два бойца на середину круга. Давай возьмем за пояса друг друга. Нет, ношу не по силам кладешь ты мне на плечи. Известно, что как лев ты грозен в сече. На скакуна для битвы посади ты, по силам мне богатыря из свиты. Кто хочет с Сиявушем побороться? Кто смел? Кто победить его берется? Я знаю. Сиявуш могучий воин. Но я сразиться с ним достоин.
Зовут меня Гуруй. Не побежден ни разу. Осилить я могу. Двух сиявушей сразу. Ты не испуган? Лишь бы не с тобой. С любым великим мне не страшен бой. Мне с ним одним сражаться не пристало. Мне двух давай, с одним мне мало. Слыхал не раз я хвастовство такое. Ну что ж, вдвоем мы разорвем тебя на двое. Хоть ты могуч, Димур, мое благословение пусть сделает тебя еще сильней. Ну что же, начинайте. На коней. Как ветер спять подувший усмиряет волны, что сам на скалы гнал, так муж твой полный почтения ко мне, к моим заслугам, вдруг примирил меня с собой и стал мне другом. Он твой не хочет трон. Не мыслит он себя Турана властелином. Ты можешь клятву дать. Клянусь я сыном. Что, нравится тебе кувшин мой золотой? Он твой? Я не найду, что дать тебе в ответ. А мне, племяннице, и ничего не надо. Эй, витязи! Мы ждем! Начните бой! С Гуруем два свирепых льва, чью силу всюду славила молва, униженный юнцом. И с вами вместе унижен весь Туран. Позор, коли забудете о мести. Ну что ж, раз оказались воины так слабы, прислушаюсь опять к советам умной бабы. Пойду дорогой судобы. Ну, что там, дочь, изъявуш? Его послание. Что скажешь ты? В послании дружба, кротость, почитание. Как сын мне пишет, Явуш. Письму не верь ты, владыка. Зятю своему не верь ты. От кого с шаха и тайком от нас к нему посланец приезжал не раз. Мирон? Твой брат с тобою связан кровью, пришел к тебе руководим любовью. Но именно любовь внушает часто взору, что крошечная мышь величиною с гору. Что хочешь ты сказать? Оберегая шаха, боишься ты того, что недостойно страха. Поверил сплетням, слухам, клевете. Нет слухов без причин. Но следствия не те должны мы ждать от них. Владыка,
Не отвращает Сиевуша лика, ты перестал с Ираном враждовать. Кто ныне Сиевуш? Твой друг, твой зять. Что скажет Бог, когда мы гнев обрушим, расправившись с безгрешным Сиевушем? Уж лучше отошлем его к отцу. Так ты служишь трону и венцу. Быть может, в заговор вступил он и с тобой, не только с ней. С ней? Это с кем? С царицей Судобой. Перехватил я от нее послание к супругу дочери твоей. Читай нам в назидание. Читай. Пусть думает еще Афросиап, что служишь ты ему, как верный раб. Терпеть тебе недолго, сын мой. Знай, вернешься скоро ты в иранский край. Низвергнешь Афросиаба ты. И вновь тебя судьба до солнца вознесет, мой сын. Посла жди Судоба. Сын мой, мой сын, слыхал я между делом, не сыном Сиевуша царица звать хотела, что как-то предложила ему царица смело владеть ее душой, а вместе с тем и телом. Кавуса сделать рогачом векам на посмеяние. А здесь все сын, мой сын, да сын! Подложное послание! Подлог? Кому он нужен? Кому? Сказать? Бог правду видит! Тому, кто Сиевуша ненавидит. Подлог сей нужен, брат, тебе. Этой самой Судобе. Но я... Да я... Не делай из меня осла. Мой сын, сын, жди посла. И ты жди, Гарсивас. Следи. Посла поймаешь, приведи. Тогда лишь веру обрету, что ты принес не клевету. Иди! Эй, стой! Не подходи, к нам в град ты не войдешь. Проказой болен ты. Ну, дай хотя бы грош. Прости, что издали. Заразы я боюсь. Да я и сам давно, сынок, вдали от всех держусь. Иду, бреду по всей стране, но колокольца звон предупреждает всех о том, что я проказой поражен, и прочь все от меня бегут. Зачем ты к нам пришел? Мне очень нужен Сиевуш. Скажи ему, посол ждет встречи с ним. Посол? Но чей? Того, кто выше всех царей. Как хочется проникнуть в тайны мироздания. Мне кажется, на звездах такие же создания живут, как мы с тобой, как я и ты. Но люди там счастливее земных. Там больше доброты, ума. Они уже прошли чистилище кровавое, а мы, сыны земли, еще лишь ищем выход из него. Какой-то прокаженный пришел и хочет говорить с тобой. Сиди, мой друг, и отдых дай ногам, прошедшим, видно, дальний путь. Скажи, кто ты? Рустам! Ты не забыл меня. Пришел. Хвала, хвала богам! Что за письмо? Подметное. Как ветром принесло. Его подкинул кто-то мне. А что в письме? Что зло опять задумал Гарсивас. Плетет за нитью нить. Удавку подлую, мой сын, тебя чтоб удавить. Что за удавку? Клевета. Беда и верит царь. Написано, что Судоба, ты знаешь эту тварь, вступила в сговор с Гарсивасом. Царь верит им? Утратил разум. Вот почему к тебе я поспешил сюда. Не жди здесь, сын мой, царского суда. Беги!
Куда? Идем со мной. Уйдем с твоим ребенком и женой. Уйти мне самому? И бросить тех, что строили со мною этот град? Да их тут всех немедленно казнят. И как мне бросить этот град? Предать мою мечту о лучшем будущем для всех? Нет. Я останусь тут. Нет, не уйду. Останусь здесь. Мне не позволит честь забыть о тех, кто шел за мной. Твоя здесь правда есть. Эту правду победить не нахожу я сил. Ведь этой правде горе мне, я сам тебя учил. Я сам тебе внушал, мой сын, всего превыше честь. Ну что ж, царя предупреди, ужасной будет месть. Что за тебя я на него, на весь Туран обрушу. Быть может, счастье, мой отец, вернется к Севушу. И твой не нужен будет меч, пусть в ножнах спит спокойно. Ты знаешь, как я не терплю и мысль саму о войнах. Я ухожу, но каждый день я буду жить в тревоге. Я тоже за тебя, Рустам. Ведь дальняя дорога тебе, отец мой, предстоит. Опасность в пути. А вдруг узнает, кто тебя? Нет. Близко подойти ко мне боятся все. Вот этот балахон — надежная защита. Ты слышишь колокольца звон? То возвращается посол. Да ты бы ко мне его привел, а не тащил меня сюда. Хочу, чтоб царского суда уверенный был приговор. Чтоб видел сам, как пойман вор. Ведь ты не доверяешь мне. Сейчас, мой брат, увидишь сам, кто прав из нас двоих. Вечный. Теперь ты веришь мне? Конечно. Когда послом был сам Рустам, я верю всем твоим словам. Беги. Беги, хоть ты безгрешен. И воинов с собой всех забери, не нужен бой. Уйди подальше вглубь степей, оставив здесь одних детей и женщин ваших. Их не тронут. Они туранки ведь. Я к трону пойти хотел. Все объяснить. Доверие порвалось нить. Шах верит то, что ты все лжешь. Ты ищешь правды. Смерть найдешь. Ты прав. Я ухожу. Прощай, прекрасный мой воитель. Прощай, мой царь. Мой повелитель, забудь о том, что плачет Фарангиз. О нас не думай, должен ты спастись. Как мне забыть тебя, о кипарис мой нежный. Любовь моя к тебе, как небеса безбрежны. Надеждой я живу, что я к тебе вернусь. Мне сына сохрани. Я сохраню, клянусь. У честности есть недостаток. Крупный друг. Она глупа и чересчур доверчива. И к хитростям слепа.
Перон хоть и умен, но глуп. То я ему внушил, чтобы он о гневе Афросиаба сам сия в ушу сообщил и подсказал бежать. А здесь со всех сторон Турана войском окружен. Он быстро будет побежден. Идут. Идут царевичи отряды. Ты с тыла нападешь. И никому пощады, чтобы не давать. Лишь одного щадить. Царевича. Зачем? Чтобы потом казнить не смерть в бою. Пойми, Гуруй, мне казнь его нужна, чтобы мстил за сына Шах-Кавус. Чтобы началась война. Навстречу нам несется чья-то рать. В тылу войска! Мечей не обнажать! Скрестите руки на груди. Покажем им, что мы кровопролития не хотим. Случиться может и такое, что нам дадут уйти без боя. Скрестите руки все! А с миром! Остановитесь! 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 Сделали с тобой, мой Витязь, мой воитель, мой храбрый лев, мой гордый повелитель. Дочь Шаха, прочь немедля, уведите, а женщин остальных всех истребите. Оставьте стяг на башне, и пусть олень глядит, как Сиявушград разрушенный горит. О, не казни ты мужа без вины. Он был всегда противником войны с любым народом, больше всех с тобою. Ты сам его принудил к бою. Ты низко поступаешь с ним, отец. Молчи! Не то тебе конец! Как смеешь ты дерзить отцу и шаху? Я не задумаюсь послать тебя на плаху. Твой муж — мой враг. Из нас ты одного должна сейчас же выбрать. Я выбрала его. Прости, что истинное лицо я обнажила. Я бы это перед всем Тураном повторила. Пред всем Тураном, дочь... Я истину любя, на ней покров оставлю, обнажу тебя! Зачем на дочь свою ты поднял руку? Дитя родное ты обрек на муку. Пусть зять придет, в глаза ему взгляни. Я убежден, шах его продлятся дни. Нет, нет, нет. Нет. Он пустит в ход и жалобы, и лесть. К тебе он снова может в душу влезть. И мигом в прах он обратит расчет, что есть у нас с тобой. Тот, что к войне и к славе нас ведет. Воистину дела твои черны. Казнишь ты Сиявуша без вины. Как смеешь ты? Произрастет от ветви этой горький плод. Невинного казнив, лишишься чести, придет Кавус. Придет Рустам для мести. Не торопись. Туран, погубишь ты, коль эту голову отрубишь ты. Болтаешь глупости. Но если возжелал ты смерти Сиявуша, то дай ему кинжал. Зачем? Чтоб он с собой покончил сам. Предлог для мести не найдет Рустам и с нами не начнет войну Кавус. Да замолчишь ли ты, глупец и трус. Войной пугаешь нас.
Мы для нее созрели. Сейчас, как никогда, близки мы к цели. Навеки сокруши тиран! Как змеи ядовиты твои речи. Не слушай их, владыка. Народом хорошо давно уж прозван Гарсивас. Как прозван? Зла горшок. Да, ты горшок, в котором варится беда. В тебе кипят всегда и постоянно злость и ненависть. Отправляйся в ад! Имел я два крыла. Одним был он, другим был ты. Теперь добра и зла нет равновесия у меня. Брат, брат, не время ныть. Воюем или нет, решай, как с Явушем быть. Скажи казнить, великий шах. Скажи казнить. Сейчас умрешь, но знай, что из приязни я выбрал для тебя повыше место казни, чтобы ты мог в последний смертный миг наград свой посмотреть, чего ты в нем достиг. А я слыхал, что это место было любимым тебя. Небесное светило отсюда по ночам ты часто наблюдал. С женой красавицей о звездах толковал. О солнце, о луне. А твой олень глядел, как ты душою к ним летел. Теперь же твой олень пусть поглядит, как голова с тебя слетит. Свидетелей 100 000 здесь, и вдвое больше глаз увидят, как я выполню Туран-царя приказ. Я мертв уже давно. Я сам себя на плаху возвел в тот миг, когда поверил Туран-шаху. Вот, наконец, заговорил. Еще хоть что-нибудь скажи. Сначала цепи сбрось с меня. Сначала руки развяжи. Если не боишься ты, то дай мне в руки меч. Тогда и ты, и все, кто здесь, услышит мою речь. Но если был бы милостив ко мне не ты, а Бог, я бы эти цепи разорвать и сам, наверное, мог. Но, видно, Бог забыл меня. В себе самом найти мощь и силу должен я. Тогда смогу спасти отчизну. И народ, и мир, и даже ваш Туран. Гляди, он цепь еще порвет. На нем десятки ран, а цепь крепка. Звено к звену он не порвет. Порвал! Не убивать! Он должен быть казнен! Не убивать! Он должен быть казнен! Казнен! Казнен!
тысяч вас, а я один и бесполезен бой. Да будь я трижды исполин, а все не равен бой. Но я не дам себя казнить, не дам разжечь войну. Но я не дам вам мир убить, я сам убью войну. Свидетелей 100 000 тут, по всем краям весть разнесут, что Сиявуш был не казнен, что сам с собой покончил он. Очнись, жена. Он умер. То моя вина. Зачем мне жить? Зачем мне жить? Не ненавидеть, не любить теперь мне некого. С ума сошла. Что говоришь? Сама. Сама. Того я погубила. Кого я больше всех любила. Единственная страсть. Рустам идет. Идет Рустам. Царицу спрячь. И спрячься сам. Что? Кто чтоб прятался? Я? Шах? В безумии он и меч в его руках. Я шах. Об этом вспомнишь ты потом. И отомстишь. Сейчас уйдем. Зачем мне жить? Царицу. Уведи в опочивальню тайную, ты знаешь где. Надежно ли там, иначе быть беде. За 100 коврами скрыт ее приют. Веди ее, дитя. Идем, идем, царица. Тебя надежно спрячу. Взгляни. Что это, туз? Свидетельство коварства жен сей свиток шах. Его твоя жена прислала мне. Как? Неверна. Не только чтоб любви, но и в делах. И разглашала замыслы мои. Так было, шах. Идет Рустам. Будь осторожен, царь. Сына нашего убила! Где? Что? Там.
Рустам! Рустам! Очнись! Ты слышишь ли меня? Афросиап напал! Я меч свой запятнал. Вот женщина коснулся, как палача топор. Сам Бог твоей рукой исполнил приговор, что был заслужен ею. Но, друг Рустам, зовет тебя народ на помощь. К нам беда. Беда идет. Как саранча туранцы идут за ратью рать. Им приказал Туран-Шах все сжечь, всех убивать. Войне он дал начало, надеясь на удачу, и требует от нас позорной, низкой сдачи. Там ждет конец ответа. Что отвечать, Рустам? Войны зажег ты пламя, но в нем сгоришь ты сам. Thank you.